Ребята, шарики наполовину мороженого закончились. Там есть. Что-то фиолетовое есть. Мы приехали домой и купили здесь это мороженое. Реально больше ничего не Фиолетовое. Ребята, это реально вкусно. Мы все стоим, поедаем. ладно. Тут 5 шариков положили и все. Это правда. Где мороженое? Нигде, ребята, его не привезли. Макар, смотри. Все-таки пробуй, давай. Лёв, ну как? Хочу вкуса. Наполовину закончилось. Я не хочу есть. Я не хочу есть. Лёва! Ты что, совсем? Я есть не хочу. Это так красиво плавится. Да. Банановая штука, конечно, просто. Это адекватно вообще?